20 июня 2013 года в парке произошло необычное событие, в результате которого неизвестным летающим объектом был похищен один из граждан нашего города. На данный момент мы находимся вблизи места происшествия. Вскоре мы увидим наших очевидцев и сможем поподробнее узнать, от наше, подро, узнать подробности от нашего пострадавшего. Люди до сих пор находятся в панике. Но мы можем узнать больше от нашего потерпевшего, так как, к счастью, он не сильно пострадал. Здравствуйте, Антон. Расскажите, пожалуйста, подробности. Здрасте. Ну что ж, я прогуливался по парку э, где-то несколько дней назад, примерно в 11 часов 48 минут. Вдруг надо мной пронеслась тень, и мне в глаза блеснул ослепительно яркий белый свет. Сразу же после этого из объекта, который пронесся надо мной, вырвался зеленоватый, притягивающий луч. Я ощутил в своем теле легкости, меня, меня телепортировало в набор Здравствуйте, у нас есть сведения, что вы были одним из очевидцев такого происшествия. Да, я был там примерно без 10-12. Сначала я увидел странный объект, из которого из него исходил очень яркий свет, который ослепил меня. Я закрыл глаза, когда я их, когда я открыл их, ничего уже не было. Большое спасибо. Перейдем непосредственно ко второму очевидцу. Да, я действительно очевидец. Я была в тот день, и гуляла здесь в парке. Я увидела огромную тень, но я очень испугалась. Я очень сожалею об этом поступке, правда, потому что каждый хотел бы побывать на месте точно.